Всем привет! Итак, продолжаем рассматривать наши ручки на розете, то есть на круглом основании, на резной шайбе или декоративная шайба в стиле классика. Вот, это у нас модель Bianco, цвет MAC. Значит, достаем эту ручку. Ну, ручка, опять же, повторяюсь, тяжелая, в хорошем сплаве, с хорошим напылением. Вот она, давайте мы ее посмотрим. Такая вот ручечка. С отверстием под гужоны есть. Так. Комплектация. Квадратик, стежные винты, гужоны и саморезы. Давайте посмотрим, чем ее можно доукомплектовать. Значит, так, ванная туалет, санузел, спальня, без разницы, что где нужно закрывание но без, то есть фиксация без закрывания под ключ. К этой ручке у нас идет вот такой фиксатор или же поворотник. Вот. Вот такой вот он идет у нас. Такой поворотник. То есть, я думаю, понятно, да? То есть внизу поворотник, вверху, естественно, ручка. Выглядит это будет вот так вот так вот. Многие, если честно, умудряются эту ручку перевернуть вот так вот наоборот поставить. Я видел пару раз, но это, конечно, не эстетично и не целесообразно. Вот. Фиксатор показал, теперь покажу вам накладочку под евроцилиндр для закрывания под ключик. Вот такая вот накладочка идет. Откроем. Вот. Еще раз повторяю, что у нас в каждой ручке имеется свой фиксатор, своя накладка под евроцелемент. То есть для того, чтобы было соотношение в цветовой гамме, то есть чтобы это все совпадало. Ну, то есть можете посмотреть. Вот оно, в принципе, идеально, абсолютно идеально одинаково. Ну все, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки. Всем пока.